Друзья, смотрите, как домик дымит. Я туда сырых кинул. Сейчас кофточку одену, руки согрею. Вон труба. Сегодня такой холодный, потому что влага, ну типа как переохлажденного дождя, но не дождь, а такая изморозь переохлажденная. Все жерлицы обледенели, все тут, вон, столы, все обледенело. И деревья вот так вот хрустят, как пакет целлофановый, тоже ветки обледенели и хрустят теперь.